Ярославская региональная общественная организация ⁇ Центр гражданских инициатив ⁇ при поддержке Департамента жилищно-коммунального комплекса Ярославской области реализует проект ⁇ Школа жилищно-коммунального просвещения ⁇ в рамках которого специалистам центра проводятся образовательные семинары и консультирование граждан по вопросам ЖКХ, а также бесплатно распространяются методические буклеты по данной тематике. Наша общественная организация Центр гражданских инициатив выиграла грант департамента жилищно-коммунального комплекса Ярославской области. Грант он интересный и очень полезный для жителей. Мы в рамках этого гранта проводим семинары и уроки, направленные на правовое просвещение в сфере жилищно-коммунального хозяйства. В Рыбинске подобная встреча организуется впервые. В повестке два серьезных вопроса. Как сформировать индивидуальный тариф на содержание и ремонт для своего дома. Другая тема для обсуждения не менее актуальна. Что именно получают граждане, оплачивая содержание и ремонт жилья. После основного доклада рыбинцы могли задать вопросы, связанные с обозначенными темами. Как выяснилось, горожане часто сталкиваются с коммунальными неурядицами. А вот как действовать правильно для защиты своих законных интересов, знают немногие. Поэтому все участники встречи получили информационные буклеты, которые подробно объясняют алгоритм действий спорта ситуациях по заверению представителей центра гражданских инициатив подобная встреча будет не последней.